Ми, як і обіцяли, у нас дуже цікавий гість на вас чекає. Чарівна дівчина, людина, просто багатофункціональна, багато чого вміє, багато чого може розповісти. Зустрічаємо в нашій студії Ольга Крайня. Здравствуйте, доброе утро. Доброго ранку. ваше настроение? Прекрасно. <свят> <У> нас <свят> прекрасно. <свят> Ми вас представляємо як фотографа та письменниця, але все ж таки ще є один бік. Я не знаю, це не можна поки що назвати творчістю. Ну, я не думаю, що поки що взагалі. А ви є учасницею одного з телепроєктів <свят> <свят> на одному з українських телеканалів. А, і я думаю, що ну, для початку будемо говорити про це. Дуже цікава тема. А, куди ви Олі потрапили і що, буде, що, що це буде взагалі? В ЖЕ. В ЖЕ, ЖЕ. Да. ЖЕ, да. На самом деле произошло все очень случайно. Как бы я живу в Киеве, и у меня непосредственно есть очень много друзей на киностудии «Довженко», куда я периодически хожу и пью кофе со своими друзьями, потому что у них, ну, катастрофически не хватает времени, чтобы мы встречались как бы вечером или где-то в неформальной атмосфере. Я пришла, и прибегает моя подруга и говорит, Оля, слушай, выручи меня, пожалуйста. Это такие тайны рассказывают. <с> я говорю, что что такое? Она говорит, я вот занимаюсь подбором на кастинг, и мне нужно, чтобы там профигурировала мое имя, фамилия в анкете. Вот можешь, ну вот, пожалуйста. Я говорю, да, без проблем, я же иду, заполняю анкету, там, где нужно, все-таки пишу ее имя, фамилию. <с> и мне проходит, значит, говорят, что вы прошли на второй кастинг. Ну, то есть, я даже не знаю, на какую я программу пришла. Ну, то есть, как бы, э, я вижу, да, очень э, много девчонок, которые вот как бы стремятся попасть один плюс один, так вот ярко. Ну, если на то пошло, я всегда хотела работать в телевизоре, э, на телевизор, как то вот сказать, вот на телевидении, но да, но не видеть себя как бы, да, вот э, на экранах. И э, я иду на кастинг, нас смотрят, все. Э, так получается, что мы еще встречаемся с запорожскими девчонками там. Мы понимаем, что вот мы нашлись. Э, все заканчивается, говорят, ну, если вы нам э, подходите, мы вам там перезвоним через неделю. И тут мне перезванивают и говорят, вы прошли в главную тридцатку шоу «Давай топопаченье». И я приезжаю, подписываю контракты и все, и, и я вам скажу, что, наверное, как-то жизнь кардинально изменилась. То есть с первых съемок... Я к саму изменилась в жизни после первых съемок. А, Во-первых, я хочу сказать, что это катастрофический труд. То есть, конечно же, мы смотрим в экран, и мы видим, что это все здорово, красиво, ярко. Мы там все красивые, да, на стиле у нас вот прически, макияжи. Никто не понимает, насколько это тяжело, потому что, во-первых, нам приходилось стоять около 10-12 часов на каблуках. А, это является один из самых серьезнейших моментов, потому что это доходило до а, судорог, а, до боли. Ну, то есть а, не только мази нас не спасали, и обезболивающие, и так далее, потому что это действительно катастрофический труд. А, Во-первых, то, что еще каждая девушка играет определенное свое амплуа. А, то есть а, нас одели в определенный образ, и мы должны соответствовать ему. Я, ампло была да. У, у меня их было очень много. Ой. Ну, на яскравище. Ну, Ой, честно говоря, кого только с меня не делали, у Меня как-то сделали с меня в третьем эфире, вот это уже было. Образом меня назвали Адель. Угу. А, да, у меня подобрали волосы, у меня такие длинные серьги были, шикарные, конечно был образ. Первый эфир, ну, вообще, как вы видели, я была очень смешная и забавная. У меня здесь вот бант на голове, бант здесь, я в желтом платье, такая а-ля цыпленок, что-то такое очень доброе и нежное. Я хочу поблагодарить один плюс один только за одно, что они мне показали, что я могу не только носить черное, то есть я могу быть еще ярких, пестрых цветов, и я буду гармонічно в этом смотреться и мне будет э комфортно. И притом сегодня ты до нас пришла. Ну, в повседневной жизни я не могу избавиться от своего любимого чёрного цвета. Я пытаюсь как-то там комбинировать с какими-то яркими цветами. Ну вот в этом вся я. Я понимаю, что, ну, в повседневности я чёрное никогда, наверное. После того, как взяла участь в шоу, так ты сказала, что хотела процитувати на телебаченні, але не в телевізорі. Перехотіла працювати захотел бы заподезано в телевизор, самое в телевизоре, там, можно там с добрым ранком в тех або... не, ну конечно же это здорово видеть себя на экранах, это здорово, когда тебя транслируют, это здорово, когда ты висишь на всех билбордах Украины, это тоже здорово, ну как бы, ну я вам совру, если скажу, что я не хочу там быть, да, вот, поэтому как бы, но все-таки я и хочу работать на телевидении. Это здорово. Вот это все вот мишура, которая там происходит, это высокий профессионализм. Конечно, к нему нужно идти поэтапно, но я бы хотела. И я думаю, что все-таки мечты, они сбываются. Ты хочешь ты быть сама в продакшене, делать такие проекты? А кем ты себя бачишь в этой сфере? А, ну, так как я являюсь фотографом, наверное, что-то связано с фотографией, возможно... Оператор. Ну, оператор. Ну, сразу, понимаете, это сразу как-то, наверное, очень громко, но там нужно попотеть, во-первых, чтобы туда попасть. Пасть. а во-вторых, нужно зцепив зуби і ті, і і добиватися, добиватися. Тобто там просто так людей не беруть. Люди повинні бути не тільки талантливими, але й практичними в першу чергу. <реку> Я думаю, тепер варто перейти до твоєї творчості, до того чим ти любиш займатися і з чого ти власне і починала. Письменниця. Ольга Крайня з'явилася в Запоріжжі, ну я не скажу, що дуже давно, але про себе заявила і про тебе вже знають. Да. Були і презентації аудіокнижок, були і відеокліпи. Саме з цим ти що... до нас приходилася. Да, так, да, да, звісно, да. Да. повністю було. Да. Що зараз? Сейчас у меня немножко поменялся формат. Вот как бы, конечно, остались видеоклипы, остались аудиокниги. После третьего лирического вечера я начала писать не новеллы, а это идут стихотворения. Иногда они даже бывают в рифму. <свят> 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 да, в основном это да, белый стих. Бил, <свят> ну, как бы вот у меня тертака идет подача. А мы готовимся к очередному лирическому вечеру. У Запорожьев уже. Да, в Запорожье. <свят> Запорожье. <свят> Запорожье. Ну, понимаете, как бы здесь крайне редко бываю. Публика ждет, публика хочет. И тем более я получаю колоссальное удовольствие, когда я в своем городе, в своей аудитории. Это мое. То есть вот быть и читать для своих и чувствовать взаимодействие энергетику это невероятно здорово а, так как мы готовимся к лирическому вечеру конечно же мы будем радовать вас новым клипом а, это будет совершенно другая подача это будет совершенно другой формат то есть скажем так конкретных соплей уже не будет Угу, ты а, как раз хотела у... запытаться. Дали сразу разуметь, что от лирики все-таки отшли, э, захотелось видеть. А, честно говоря, э, жизнь в столице очень меняет мировоззрение. И как бы я ни была где-то романтичной, лиричной внутри, все-таки вот реалии суеты-суеты не дают о себе знать. Потому что это действительно э, нужно вопреки всему идти. И иногда вот, вот эта человечность куда-то может пропасть некоторое время. В основном здесь это будет о жестком реалии жизни, который вот в наше время происходит. То есть, честно говоря, от, начиная от альфонсов, да, как тяжело зарабатывать деньги, почему девушки едут в столице и так далее, и тому подобное. То, что я видела своими глазами, то, что я как бы лицезрела, это мне очень сильно, я не могу сказать, что это меня вдохновило, это меня зацепило. И мне захотелось это все-таки свою точку зрения высказывать публике. У Киевина плануешь заработать лиричный вечер? А, планирую, мы уже договариваемся об этом, да, но там, я так понимаю, будет совершенно другой контингент. А вот это все, знаете, пока в обсуждениях, в мыслях, то есть конкретно к действию, мы еще не переходили. То есть мы отстреляемся в Запорожье, там будем думать, что дальше. Писменницу Ольгу украине знают за межами Запорижья? Да, уже знают. После э, проекта, вот даже который в течение проекта, да, вот сейчас вот идет, э, начали каждый ну, каждая девчонка начала узнавать о друг друга побольше. Тем более, как бы не скрою, появились фанаты, которые хотят там. Что там, что там, тут она вот фотографирует, тут вот она пишет. И это все как-то разлетелось еще больше и интенсивнее. То есть я даже не прилагала никакого особого труда к этому. Но, по на фотографии зевалось еще больше. <связывая> <связывая> ну, так получилось, да. Но в основном люди как-то больше слушают мои аудиокниги. Ну, в основном девушки, вы понимаете, да. То есть иногда парни находят себя в этом всем. Ну, то, это здорово, когда ты понимаешь, что заходишь кому-то на страничку, видишь добавленных в видеозаписях свои видеоролики и понимаешь, что а больше для счастья то ничего не надо. Что касается аудиокнижек, они сейчас в вин, расположены, или все-таки был официальный релиз, и ты все-таки пришла до того, что а, ты этим немного зарабатываешь? Не только приятно, а еще и корисно. Это все хобби. Я не могу сказать, что это хобби. Я повторюсь, я говорю, что там мне хорошо, я фотограф. Когда мне плохо, я писатель. Фотография я зарабатываю, а в творчество я вкладываю. Я не хочу переходить на коммерческие какие-то рамки и обременять себя этим. Нет. Это мое творчество, да, и я хочу просто вдохновлять людей, я хочу сама для них творить. Может быть, когда-то это и выйдет за рамки каких-то там финансовых моментов, но, честно, я сейчас этого не хочу делать. А если будет пропозиция, завтра да. тебе подзвонят? и скажут, Оля, мы, мы хотим, так. так. мы хотим ваши аудиозаписи хотим их я выдать. Я я так долго ждала вашего звонка. Ты знаешь, такая станочка Мартина. Ну, там уже будет видно. Я я всегда решаю проблемы по мере их поступления, и как бы сейчас о чем-то думать. А может, не будет этого звонка, а я буду радовать публику свою, так же самое, как сейчас. Угу. Ольги крайний э, краще, э, зараз больше тебе э, с хорошим настроем, или с поганым настроем? Такая, что, когда тебе добро, ты фотограф, когда тебе погано, ты письменница. Тебе зараз добро, или погано? Э, честно говоря, наступила белая полоса в моей жизни, потому что, как бы, э, летом все было у меня не очень здорово, и так вот, лучезарно. Э, сейчас все Классно, а uh, я... Yeah. Вдохновлена, я творю какие-то несусветные вещи. Сейчас это всё в проектах. Я думаю, что буду все время вас радовать и никогда я вас не перестану удивлять, потому что я такой вот человек, как меня назвали, я фурия, и поэтому нужно соответствовать тому, что себя называет. Ну що ж, Оля, тоді будемо вам бажати натхнення безмежного, щоб якщо Ольга Крайня була і в поганому настрої, то творила дуже гарні речі, які б хотілося слухати, слухати і ще і ще. Так Ну, а с наступного раза також мы тебя запрошуємо завжди бажаний гість в нашей студии. Спасибо вам огромное. Что ж, далее мы переходим до рубрики «Цикава звідусіль», дивимося, что нам будут розповідати.